В Москве на территории военно-патриотического парка «Патриот» начал свою работу форум «Армия-2021». В этом году в форуме принимают участие главы военных ведомств и военнослужащие из 97 стран. В церемонии официального старта столь масштабного военного мероприятия приняла участие делегация Министерства обороны Республики Абхазия во главе с заместителем министра генерал-майором Надаром Авицпа. Также в составе делегации помощники министра обороны Олег Лакоба и Александр Ачпа. Республика Абхазия. Военнослужащие этой страны достойно выступали на прошлых играх. Мы уверены, что накопленный опыт поможет команде еще ярче проявить себя на пути к победе и в этом году. The Republic of Abkhazia. С приветственной речью к участникам и гостям форума обратился президент России Владимир Путин. Он пожелал плодотворной работы, а представителям команд, выступающих на армейских играх, успехов. Ведущие российские специалисты и наши зарубежные коллеги из почти что 100 стран мира могут познакомиться с новинками оборонной промышленности, обсудить перспективы углубления военно-технических связей, а также вопросы сотрудничества в области обороны государств и обеспечения их национальных интересов. России есть чем гордиться и что предложить своим союзникам и партнерам. Деловая часть форума началась с пленарного заседания, в котором приняла участие делегация Министерства обороны Абхазии. Под руководством первого заместителя министра обороны России Руслана Цаликова, при участии заместителя председателя правительства Юрия Борисова и министра промышленности и торговли Дениса Мантурова на встрече говорили о достижениях российского военно-промышленного комплекса. Поражают масштабы форума, гостеприимство стороны принимающей. И наблюдаем, что форум – это международная военно-техническая площадка, где представлены современные образцы, лучшие образцы во всем мире вооружения, военной и специальной техники. В мире сегодня мы видим, что очень много различных предложений в вооружении, в военной технике, и мы понимаем, что лучшими являются образцы, выпускаемые в Российской Федерации для укрепления обороноспособности государства и обеспечения военной безопасности. Это то, что нужно. В этом году на форуме представлено более 28 тысяч единиц стрелкового оружия и техники. По данным Минобороны России, во время выставки планируется заключить госконтрактов на 500 миллиона рублей. Обслуживание и ремонта техники в полевых условиях. Да. Полностью оборудовано, внутри станки все необходимые, то есть мы можем выполнять кузовные работы любые. В автономном режиме свои генераторы. Так точно. Некоторые из образцов не имеют аналогов в мире. Это в первую очередь гиперзвуковые ракетные комплексы и новейшие беспилотные летательные аппараты. Форум представляет из себя такую площадку мирового значения, где представлены современные образцы вооружения, военной и специальной техники. Для нас это очень интересно, это большой опыт. Мы не первый раз участвуем в данных мероприятиях и с каждым разом наращиваем знания в области новых образцов вооружения военной техники. В частности, сегодня осматривали интересные для нас образцы автоматизированных систем управления войсками и оружием, что очень актуально в современной войне. От командования Министерства обороны Республики Абхазия, от всего личного состава, участников армейских игр 2021 выражаем благодарность руководству Министерства обороны Российской Федерации за предоставленную возможность принять участие в форуме и в играх, за это теплое гостеприимство, подготовку наших команд. Интерес к новейшим образцам вооружений и военной техники в мире никуда не исчез. Ощущается необходимость обсуждения актуальных проблем военного строительства, военно-технического сотрудничества и функционирования оборонно-промышленного комплекса. Именно на этих направлениях акцентированы программы и мероприятия Международного военно-технического форума «Армия-2021».